Пришли домой 6. около шести часов вечера, а уснули раньше 9. Вчера вообще очень устали. Сегодня кое-как заставили себя там полдевятого встать. И тоже, видимо, организм просто не мог спать. И мы до сих пор сонные. Сейчас светит солнышко. Сегодня не 8 градусов, с утра сегодня целых 20, плюс 20 градусов. Мы даже без курток вышли. Сейчас, в общем, ждем друзей и поедем в зоопарк. Будем гулять. Дарин сказала, что она сдаст меня в клетку к обезьянам. Наконец-то моя мечта сбудется. Давайте как добраться до зоопарка? Мы, у нас станция метро на месте Миру. Мы сейчас спускаемся, едем до станции музей. Дальше проезжаем 4 остановочки на север. Выходим. И уже там дальше будет по указателям авто ну, как дойти до автобуса, который едет в зоопарк, и все. И мы там. Вход стоит 200 рублей на взрослого человека. 200 крон. 200 крон на взрослого человека. 150 крон на детей от 3 до 15 лет. И малыши уже, соответственно, бесплатно. Также там есть какие-то скидки на группы, но нас немного. Поэтому нам не дадут скидки. Какие дорогие. Ну что, мы приехали, и вы знаете, как-то очень невесело. Тут огромная очередь. <соединяем> <Да>. <соединяем> <соединяем> <соединя> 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 Короче, вот. Я не знаю, сколько мы тут простоим. Но я надеюсь, что не очень долго. На автобусе, кстати, мы от метро доехали минут за 10. Так что все хорошо. У этого зоопарка очень такая длинная история. Грузить я вас ей не буду. Но, в общем, во времена Римской <соединя> <соединя> империи... Данный зоопарк, это еще не был зоопарк, это был зверинец, я не помню, как звали короля. Но, в общем, раньше была мода, что в крестовые походы ты берешь с собой свой, зверинец. Соответственно, вот и это был вот. Крестовые походы еще и да, у, у тебя еще были звери. Вот. Дальше м... он Ой, что-то говорит она. Да, все, отстань. Вот, ругается что-то там на нас. Ну вот. Тут еще с другой стороны люди идут. А -а -а, себе. Ну, короче. Дальше это все переквалифицировал зоопарк. А потом началась 30-летняя война. И, соответственно, данный зоопарк был разрушен. Вот. И потом несколько лет как бы его не трогали, потому что Чехи занимались снова реконструкцией своих городов. Ну, тут следы зверят Сейчас вот. Соответственно занимались реконструкцией городов, поэтому забросили. Но дальше э, все, ну, снова его построили. Я не знаю, что будет все. Она говорит на чешском, я ничего не понимаю. Ну и вот. Дальше, соответственно, зоопарк снова построился, был один из крупнейших зоопарков Европы, Европе, по-моему, даже самый крупный. И потом, в 2002, по-моему, году случилось наводнение. Все затопило, пропали некоторые виды животных. То есть, ну, полностью зоопарк как бы был разрушен. Чехи занимались его восстановлением. Все восстановили, все было хорошо. И дальше в 2013 году снова произошло наводнение, но как бы ребята уже были готовы к этому, перевезли всех зверей в безопасное место, переждали на воде и снова построили этот зоопарк. Сейчас в этом зоопарке очень много зверей из красной книги и вымирающих животных. Соответственно, зоопарк занимается их размножением. Сегодня будет плюс один. Да. Плюс один? Да. Что плюс один? Плюс один животный. А, да. Плюс два, Я... наверное. Плюс один. Я собираюсь драться. Короче, вот такие вот пироги. Ладно, мы сейчас стоим, ну, до сих пор стоим в очереди, правда, мы немного схитрили. Мы пошли куда-то во вторую. Короче, мы пошли куда-то, куда, куда, пошли все. Да, куда и, и Лина с Артуром нас повели, туда мы и пошли. Ну и вот, сейчас, короче, зайдем и все вам покажем. Мы вошли, короче, в зоопарк, но у нас была такая фишка. Там студентам стоит 150 крон вход. У Дарины Обычный 200. У Дарины был Айси, да? У тебя был. No. Из Англии, короче, остался. у него вышел срок 24 июля. Ну, как бы сам факт, что она студентка есть. Она подходит к кассе, говорит, типа, ну я студентка. Я типа студентка, дайте мне за 150. И чувак на кассе такой, нет. У тебя уже все, вышел срок. А сейчас мы пришли на остров Лемуров. Или зона Лемуров, не знаю. Тварь в тварь. Тварь в тварь, тварь, да. Проходим. Дяденька держит дверь, спасибо. Еще один дяденька держит дверь. Спасибо. Артур держит дверь, спасибо. Ой, нельзя кормить, нельзя ласкать их, короче. Все нельзя, только смотреть. Надо их найти. Спасибо. Ой, нифига себе! Обалдеть! Они прям они прям живые. Смотрите. Это грифы, да? Или орлы. Вон они. Понять не могу. По-моему, грифы, ребят. А что? Привет. Привет. О, у них любовь, любовь. А тут не любовь. А тут любовь, любовь. Смотрите, смотрите. Нет, уже не любовь. Блин, они страшные. Нет, это гриф, да, прям точно. Ну как какие-то эти мультиков смерти изображают. Ага. Из Симбы.

это не краболов, я к ним не пойду. Я хочу крабов ловить. Ну давай, давай. Раз, два, три. Она, <сос> она даже не смотрит. Ой, мое! Ой, змея. Uh -huh. Здесь Здесь есть ну, а как? Вот змея, змея. <сос> В зоопарке прям ощущаешь что что ты на природе такой дикой находишься. Тут птицу, короче, мертвую нашли змея на кустах, прямо <сос> около обезьяны, козлов. Короче, вообще джунгли какие-то. А тут кто? Тигр далеко. Там тигр. Тигруля. Смотрите, тут такое ограждение специально, чтобы он, короче, не лез к нам через воду. Потому что он слишком ленивый. Он как мы с Дариной, ему дадут мясо раз, там несколько раз в день, и все. Он даже, слушай, он мне моего кота напоминает. Тут так, да. так же сядет, короче, развернется и ни на кого внимания не обращает. Только хвостом бьет. Короче, мы выяснили, Тут нельзя фоткаться вспышкой. Тут очень темно. Тут, короче, морской павильон. Анаконда. Анаконда тут. Смотри, огромная. Я не вижу. А, а да, да. Раз. Офигеть. А вон скат огромный. Я, не, я ни разу такого не видела детишки, можно пройду, пожалуйста? I'm sure. <laughs> потерянный взгляд. Он такой красивый вообще. Сейчас, значит, других выпустят, ребят. Мы с девчонками нашли себе животное, из которого сделаем сумки. Живодерка. Кошелек, перчатки, а, на айфон, на чехол. Да-да-да. А, туфли. Платье сделаем, короче, еще. Я Смотри, Я чуть не упала. Я Из, ми. Из них не хочу, они некрасивые получается. Ну что то отвернулся? Ну, ты же только что позировал да Да. да. Ой, красавец в павильон, который называется Европа. Птички. Розовые. Розовые. Розовые, Розовые половинки. Яркие. О, блин, офигеть. Вообще. <laughs> а это... А это точно фламинго? Я не знаю, это не розовые. Не, ребят, это не фламинго. Они не так стоят. Да, фламинго они... Фламинго они на одной ножке, и у них другие клювы. Ну, короче, это розовые птицы. Они готовят к гей-параду. Вот, видишь, у них бросается на ноге. Это колпица розовая. У них такие клювы. Он такой кло... он такой красивый вообще. Блин, вот как с картинки, да? Ну, в общем, покушали взяли хот-дог, пиццу там, колбаску, все вкусно, относительно дешево. Не так, сойдет. Сейчас, оказывается, мы вообще очень мало по зоопарку прошли, и сейчас пойдем дальше. Пошли в павильон. Там уйма невоспитанных детей. Дарина даже одного пнула. Там мамка потом начала что-то на нас, ну не то что. Но реально дети ходят, никого не видят, ничего не видят, лишь бы что-то посмотреть. Всех расталкивают, всех там пинают, Ой, какая пуха. И, и вообще Ой, невозможно пуха. ходить. Смотрите на хомячка. Да кто это? Кто это такой? Точно. Короче, тут прям на выходе из этого <laughs> из этого павильона типа Stonehenge какой-то, да, или так это называла. А, Гурева, назад посмотри. Назад. Это как раз те, которые вот, невоспитанные, да. Обходили у нас, я не знаю, в каком состоянии кроссовки мы привезем, потому что тут дети вообще ужасные не умеет ходить ужасно вообще ну короче мы обошли африку насколько я поняла сейчас мы хотим пойти типа в северные подводные миры мы их оказывается не прошли мы думали мы их прошли а потом посмотрели по карте и нифига что-то сейчас короче будем возвращаться вниз и потом уже на выход из зоопарка все устали Всем хочется уже куда-нибудь свои жопки пристроить и все. А кто живет? Я никого не вижу. Но мы с ребятами уже так устали. У нас фотография того самого наводнения. В 2002 году, про которое я рассказывала. Но тут все было разрушено. Все вот так погребено. То, что сейчас вы видите, этого всего не было. Вообще ужас. Все заново восстанавливают. Прикиньте. По-моему, это ужасно это ты стараешься, стараешься, делаешь, а потом все на смарку. Котик, котик, да. Заходим в павильон пингвинов. Вот они! Красавчики. Мы наконец-то добрались до фламинго. Вы не поверите, потому что мы сами еще не верим. Мы обошли весь зоопарк. Ура! Это выход, Дарин. Все, ура! Мы это сделали. Ну, в общем, что могу сказать? Те, кто был в тайском зоопарке, могут его не оценить, потому что тут нельзя кормить животных. Но в целом он очень классный, он очень большой, тоже огромная территория, животные живут без клеток и вообще все классно. Как тебе? Как тебе зоопарк? Он очень большой, слишком большой для меня. Мы с Дариной решили, что сюда нужно приводить непослушных детей в знак наказания, короче что типа провинился и давай гуляй тут. А вам парк? Нормально? Да, Классный. Да. Только был бы еще этот. Велосипеды. На чем ты доезжать, <с <с какие то троллейбасы. Да. Ну, в общем, мы сейчас идем на автобус. Надеюсь, мы до него дойдем. Да, я очень надеюсь, что мы тоже до него дойдем. Поэтому прощаемся с вами. Всем спасибо за просмотр. Я надеюсь, ставьте лайки, подписывайтесь. Я надеюсь, я не зря стараюсь тут хожу, Дарину мучаю. В общем, всем пока. Пока-пока.